لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Среди мусульман увеличились вопросы относительно празднования дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Об этом даже написано много книг, как в пользу празднования, так и против. То есть, можно ли вынести решение, что это является новшеством? А именно запретным новшеством. Нет сомнения в том, что празднование дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, является выдуманным фатимидами. Допускается называть это новшеством, но является ли это новшеством порицаемым? Или же оно оживляет множество вещей? Если мавлид пророка ограничен чтением Корана, упоминанием качеств пророка, саллаллаху алейхи вассалям, возбуждением желаний у людей, постоянству изучения религии ислам, побуждением к совершению обязательного этики, если не будет чрезмерности в прославлении, в восхвалении, как пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Вы меня не хвалите чрезмерно, как христиане хвалят пророка Ису, сына Марьям. Вы скажите, что я раб Аллаха и его посланник». Если это в таком направлении, то не считают это новшеством. А если мы причислим это к новшеству, то нам придется отменить все уроки истории, также все уроки, которые призывают к исламу. Отменить все, что призывает к исламу в наше время. Это то, что мы подразумеваем под мавлидом. Достопочтенный доктор, иногда мавлид приводит к тому, что выше упомянули, то есть к чрезмерности. Мы не признаем чрезмерность, также и восхваление, которые выходят за рамки границы шариата. Пророк ввел пост в понедельник и сказал: «В этот день я родился, и в этот день меня отправили посланником». Исходя из этого, оживление этого значимого дня не считается новшеством. А почему тогда его не праздновали праведные предшественники? Потому что праведные предшественники были заняты утверждением законов ислама, открытиями, защитой этого призыва от нападков врагов. Они не были свободны для этих дел. Наоборот, у них не было нужды в этом, так как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был перед ними. Они получали от него этику и так далее. А что насчет празднования дня рождения пророка Исы, мир ему? Мы почитаем всех пророков, мир им, будь это наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, или пророки улюль-азм, то есть наш господин Нух, Ибрахим, Муса, Иса и печать всех пророков. Мы почитаем всех пророков, потому что пророк спросил: «Почему иудеи постятся в 10-й день месяца Мухаррам?» Ему ответили: «Это день, в котором Аллах спас Мусу от потопа». И он сказал: «Я имею на Мусу больше прав, чем вы». И после ввел пост в понедельник и сказал: «Если я доживу до следующего года, то я буду держать пост и в 9-й, и в 10-й день». И это довод тому, что все пророки находятся на большом месте. Мы тоже хотим оживить признаки пророка Исы, мир ему, или Ибрахима, или то, что привело бы людей к настойчивости в изучении признаков, особенностей пророков, мир им. И нет ничего, чтобы препятствовало этому, то есть это дозволено. А проблема в том, что делают некоторые люди, последовав за другими, то есть за неверными. Позвольте задать очень важный вопрос. Из того, что делают некоторые, последовав за другими, многие из мусульман спрашивают об этом. Какой хукм, решение в отношении празднования дня своего рождения? То есть человек празднует свой день рождения или отца и так далее. Это все также является новшеством. Празднование дня вознесения пророка, празднование середины месяца Ша'бан, или ночь предопределения, или празднование дня рождения человека, если всем этим человек будет стремиться, намереваться совершить ибадат, поклонение, или же будет считать, что в этом есть польза и воздаяние, то это само по себе новшество. Но пока его разум будет чист от возвеличивания этим чего-то,
или же поклонение, или же следование за кем-то, то это подпадает под правило. Основой во всяких вещах — это дозволенность. Но этого до нашего времени не было.